Леша. Геннадий, Контроль может быть с помощью калькулятора и таблицы умножения. Тоже хорошо, ее же многие знают в стране. Мне кажется, что 26 октября последняя возможность бескровно остановить войну в этой стране. Поэтому прежде чем начать контролировать, проконтролируйте себя как избиратели. Четко определитесь за оставшиеся дни с программами, со смыслами, с посылами, с биографиями людей, с тем, кто где был. Где кто что уже обещал, и кто же чего не выполнил. В нашей ситуации все очень просто. Мне не нужна депутатская неприкосновенность. Я не собираюсь заехать в парламент на Шкоде уехать на Майбахе. На Тесле. Мне не нравятся обе эти машины. Мне устраивает то, что творится вокруг меня, и я не хочу идти в политику. Я хочу пройти вот этот вот промежуточный период с людьми, которым действительно болит в душе то, что будет у нас твориться в стране. Правий сектор. Я за. Контролюйте. вообще, задавайте будь-які питання. по мусорникам, Головне, щоб ви туди самі не попали. Будьте з друг з Спасибо. І нарешті я хочу все ж таки повернутися до наших читачів у Фейсбуку. Я так нагадую, їм задавати запитання, нам треба дати їм слово. Проблема Ми то, маємо одне... На більшості території зараз окупованих в Росії, ДНР, ЛНР, нету ні інтернету. ни компьютеров, ничего. Это огромное количество украинцев, которые не смогут контролировать ничего по интернету, потому что нету. Рано или поздно это закончится, Алексей, я надеюсь. Мы же говорим о глобальном развитии страны, державотворении, на перспективу, контроль. Ну Он и поскольку... привести в порядок вот эти конюшни, Вопрос а же эти был, как контролировать в стране, а не в какой-то точке. Все-таки мы говорим, мы надеемся с ну кандидатами в депутаты ну, и с значит, будущими проверки, депутатами. Да. Поэтому следующий вопрос все-таки из Фейсбука. У нас, у нас все-таки есть Фейсбук, есть интернет тут. И нам за нас за вас запитывают, с кем будете створювати коалицию, если пройдете до парламенту. Спасибо. Алексей, э, едина, э, Украина, единая Украина, прошу. Спасибо уважение к Геннадию. Я следил много за его творчеством и на Ютубе и где-то на, э, на улицах встречал. Но мне кажется, пока бы можно было объединиться со Стапом Бендером. Слишком много вот этих вот неувосяков. Может быть, когда вы более подробно расскажете, э, мы бы и объединились. А единая а... Украина это коммунистическая? Конечно, нет. Коммунистическую, Капиталистическая? Коммунистическую какая? Надо какая дать, единая Украина? С, Просто с, сказать сопретить. единая Украина, а сейчас какая? Сейчас очень не у вас прокламация, а не партия? А, говорить об объединении может только тогда, когда мы поймем, какие партии прошли в парламент. Безусловно, ни о каком объединении с людьми, которые уже были во власти, которые уже обманывали, крали и всеми силами забросили даже военные действия на востоке страны и думать сейчас только о выборах. Объединение с теми, кто кричит. Выберите меня, потому что я за все хорошее против всего плохого не будет. Это моя фраза. Горжусь. Не надо ее горжусь. спасибо алфавиту за предоставленные и насосы, буквы. И Геннадий Геннадию Балашову за предоставленные буквы. Это все мои фразы. <свят> фразы. Геннадий, вы дали договорить. Mm -hmm. Алексей, ну, спасибо. Была... Почти. А, я повторюсь. А, не будет обвинения с теми, кто против того, чтобы страна. Процвітала, і хто нічого не діє для того, щоб вона процвітала, і має для цього всі можливості предучі 23 години. Спасибо. Це була свят від... Україна єдина країна. Але я не побачив питання, яке стоїть просто. У нас є локомотиви нашої економіки. Один з локомотивів це аграрний бізнес. І немає майже немає жодного слова про село. 30% населення. Жодна з ваших партій не згадала про формат виходу стагнації села. Тому що після того... люди и после продажи земли будут пойдут туда. Запитание, пожалуйста. Запитание. Что вы пропонуете? Ваши видит от того, видит вид горячих питаний. Что вы пропонуете для развития регионов для села? Можно? Да. Спасибо. Село Село Рознь где-то выращивают хлеб, где-то выращивают скот, где-то, как на Франковщине, очень часто собирают грибы, где-то ездят за ягодами. Я думаю, что в первую очередь любой вопрос урожая и его доставки до конечного потребителя должен быть максимально прямым, максимально понятным и исключить огромное количество трейдеров, которые зарабатывают на этом деньги. Не из, как бы, известная ситуация, когда мы вывозили зерно в за пределы наших территориальных вод, судно отстаивалось, там моряки загорали, оно возвращалось обратно, продавалось здесь никто ничего не производил, и на сегодняшний день это огромный аграрный сектор. У меня есть опыт общения с ребятами фермерами, которые берут небольшие хозяйства и пашут там с утра до ночи, и сейчас уже настолько серьезно в это все втянулись, что я, глядя на них, верю, что фермерские хозяйства могут очень здорово помочь силу встать на ноги. Не ленивые крестьяне, а работящие. И таких и таких у нас достаточно. Вот это тоже был ответ. Спасибо вам. Поддерживает ли ваша партия запрет деятельности коммунистической партии, да или нет? Да.